Ты, Федот, меня не трожь, пользы вентом ни на грош, ни кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин, а во мне какое мясо? Так, не мясо, смех один. Федот, то ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян, то ли с царских и законов оглашен такой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Голубица. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как несешь меня светелку, стану я твоей судьбой. По душе стирать, варить, за обиды не горить, и играть тебе на скрипке, и клопов тебе морить. Федот. Что за притча, не пойму. Ладно, лезь ко мне в сумму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Принес, значит, горлинку Федот себе в горинку, сам сиди, не весел, головушку повесил, и есть для кручины серьезные причины. Не заладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит, пресс башкой отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается, вспомнил о птице лесной голубице. Глянь, а средь горинки вместо той горинки стоит красная девица, стройная, как деревце. Девица. Здравствуй, Федя. Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся. Я супружница твоя. Что ж молчишь, мил друг Федот, как воды набравши в рот? Аль не тот на мне, как уж, аль наряд на мне не тот? Федот. На тебе моя душа, век глядел бы не дыша. Только быть твоим супругом мне не светит ни шиша. Давен был я чуть заря на приеме у царя, ну и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря. Хошь на дичь не сезон, с властью спорить не резон. Ладно, думаю, да буду, чай глухарь, а не бизон. Проходил я цельный день, только дичи хошь бы тень. Ни одной серьезной птицы, все сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за это дело мне оттяпает башку. А такой я ни к чему, ни на службе, ни в дому, потому как весь мой смысл исключительно в уму. Маруся. Не печалься, не хнычь, будет стол и будет дичь. Ну-ка, встаньте предо мною, титку змищ и фрот фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляется два дюжи молодцы. Маруся. Коли поняли приказ, исполняйте сей же час, молодцы. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. А царь с послом уже сидят за столом, рядом ты глянь-ка, царевна да нянька, и все ждут от Федьки обещанной снеги. А на столе пусто, морковь да капуста, укроп и петрушка, вот и вся пирушка. Какая беседа без сытного обеда? Посол скучает, под фортой качает, дырки на скатерти изучает. Царь серчает, не замечает, как Федьку по матери величает. Вдруг, как с неба, каравай хлеба, икры бодейка, тушеная индейка, стеляжья уха и телящий потроха, и такой вот пищи, название до тысячи, а предок и снеги, как не быть беседе. Царь. Вызываете интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюкву? Скажу рою, аля без посол. Без. Царь. Вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какао? Сахарином или без? Посол. Без. Царь. Вызывает интерес, вот еще какой разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах или без? Посол. Без. Нянька. Постеснялся бы посла. Ай, совсем башкой ослаб. Где бы о чем ни говорили, все одно сведете на баб. Царь. Ты опять свою дуду? Сдам вас строк, имей в виду. Я ж не просто балаболю, я ж политику веду. Девка Эван подросла, а таща как пол весла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только нужно пользы для завлекать его не зля. Делай тонкие намеки, не всерьез и издаля. Ненька. Да за ентова послаб. Даже я бы не пошла. Так и зыркает подлюга, чтобы стибрить со стола. Он тебе все ест да ест, но сам все ест да ест. Отвернись, он пол России заглонет в один присест. Царь. Али рот себе за шею, али выгоню за шею.
ты так мне разбужала всех заморских атташей. Дави был испанский грант, уж еще галюши франк. В каждом ухе по бриллианту, чем тебе не вариант. Ты же устроила, чтоб гость ненароком сел на кость, и от седого у гостя политическая злость. Нянька, как же, помню, этот грант был пожрать большой талант. С головой влез в тарелку, аж заляпал жиром банк. Что его ты не спроси, он как попка, сей да сей. Ну а сам все налегает на селедку и васи. Царь, я за линию твою в Соловках тебя знаю. Я с тобой не шуткую, я серьезно говорю. Из Германии барон был хорош со всех сторон, да и то не удержалась, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил мертвого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. Нянька, душенька, твой барон бы потрескать не дурен. Сунь его воронью стаю, а берете ворон. С виду гордая я, да я, а прожорлив, как свинья. Дай солому, съесть солому, чай чужая, не своя. Царь, ну шпионка, дай-то срок, упеку тебя во строк. Так-то я мужик не злобный, а с вредителями строг. Ну скажи мне, слов не трать, где царевне мужа брать? Чай сама дурында видишь, мужиков у ней дирать. Кабы здесь толпился полк, в мужиках пререканий был бы толк. А коль нет, хватай любого, будь он даже брянский волк. Царица, царевна, коли ты в России власть, так и правь Россию в сласть, а в мои дела не суйся. И в любовь мою не власть. В доме едних атташе посту штук на этаже. Мне дыхать и колонну аж не дышится уже. Царь, коль любовь и правду зла, то полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот интерес сплавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна, только ты идешь вразрез. Царевна, сколько б ты ни супил бровь, повторяю вновь и вновь. Индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело наконец и дошло бы до колец, если вдруг меня посватал твой Федотушка, стрелец. Царь, цезуреха, замолчи, тесту место у печи, ну-ка марш свою светлицу и сольфеджио учи. А проклятого стрельца, подлеца и наглеца, я плетьми да батагами в раз отважу от дворца. Он сведения собирал, спрячет рожу в бороду и шесть по городу. Вынюхивает собака, думающих инако, подслушивает разговорчики. А вдруг в стране заговорчики, а где чего услышит, книжечку запишет, а к утру в аккурат к царю и на доклад. Царь, что не весел генерал? Али корью захворал, али брагою опился, али в карты проиграл. А лишь служба не вела, а ли армия мала, а ли в пушке обнаружил искривление ствола. Отвечай, как есть без враг, отчего на сердце мрак. Я желаю знать подробно, кто, куды, чего и как. Генерал. Дави был я у стрельца, у Федота молодца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день ей-ей не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того гляди помру. А на мене был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Царь, обошел меня стрелец, а ведь знал, что я вдовец, вдовец. Ну-ка, мигом эту кралю мне доставить во дворец. А коварного стрельца сей же час стереть лица, чтобы он не ошивал сей возле нашего крыльца. Генерал, умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Как прознающая затея, в порошок тебя сотрут. Дерзкий ночи стал народ, не клади им палец в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Царь, ты у нас такой дурак по субботам, али как? Нечто я должен министру объяснять любой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то есть действуй втихаря. Ну а я уж тут как тут, награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание, орден завтра ему скуют.
Весь день генерал ум в кулак собирал. Все кумекал до поту, как избавиться от Федота. Да в башке мысли от напряга скисли. Думал-думал, ничего не придумал. Вспомнил на досуге о своей подруге, о бабе-яге, костяной ноге. А та, между бравы, собирает травы, варит всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла, соскучилась в глуши без родственной души. Баба-яга. Ты чего это сам не свой? Не румяной, не живой, а лишь вет под Петербургом, а ли турок под Москвой. Съешь осиновые коры, да взбодришься до поры. Чай не химия какая, а природные дары. В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От него из генералов ни один не умирал. Генерал. Полна бабка. Я не хвор. Отойдем-ка за бугор. Расшугай ежей и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только как? Башку срубить, да молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его сгубить? Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, нет, трое сбоку ваших нет, туз бубновый гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретив и скор, что с царем вступает в спор, пусть он завтра ему добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ну а если не добудет, то добытчика вина. Генерал. Ай да бабка, ай да спец, вот ты хлопотом конец. Хошь вынай тебя из ступы до министра во дворец. Но не с немцем не лады, далеко ли до беды, а с тобой я согласный, хоть в разведку, хоть куды. За добро плачу добром, хошь куницей, хошь бобром, а не хошь плачу монетой златом, а ли серебром. Баба-яга. Полно, голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь ян-то не для денег, я ведь ян-то для души. Будет новая беда, прямиком спеши сюда. Чай и мы в лесу не звери, чай поможем завсегда. Ну что ж, мы тоже хотим вам вручить памятный диплом Сергею Капко за активное участие в фестивале творчества людей зрелого возраста. Под аплодисменты зрителей. Сергей, это вам. Ну что ж, теперь вновь хореографическая номинация нашего конкурса. Внимание нашего жюри на сцену. И сейчас вновь танцевальный коллектив «Золотая осень» и танец «Катюша».